А, с Новым Годом, друзья, кого не видел, с Новым Годом, хочется сразу сказать с Новым счастьем, как-то так у нас раньше говорили, да. да, ну с Новым Годом, просто надеюсь, что год будет хорошие для каждого из нас, благословенные. В прошлом году, перед Новым Годом, я проповедовал на тему Новый год, новый шанс. Мы говорили о том, как важно видеть Божью руку во всем, что происходило в прошедшем году, радости и трудности, и подготовить наши сердца к тому, что будет в Новом году. И мы молились о том, чтобы Новый год стал годом такого духовного возрастания, любви и мира, чтобы наши сердца были наполнены такой уверенностью в том, что Господь с нами. Прошел год, не знаю, как вы, но я, честно, не ко всем вызовам был готов, идеально. Учился многому на ходу, бежал ко Христу, когда было особенно сложно – но всегда был уверен, что Господь не оставит и проведет. И вот наступил Новый, новый год, 2026, четвертый год идет война, самые оптимистичные люди все меньше делают прогнозы об окончании войны. В Нидерландах нет понимания, что будет с будущим украинцев, в этой стране. Будет ли возможность приблизиться к гражданству, что с жильем будет? Европа переживает за то, чтобы война не пришла сюда. Трамп себя как-то специфически ведет. Много верующих людей в Америке поддерживала его, голосовала за него, а сейчас не знают, как комментировать некоторые его действия. И входя в Новый год, мы можем в разной степени переживать страх. Кто-то больше, кто-то меньше. И сегодня тема наша – страх. Но я надеюсь, что это не страшная тема для вас. И мы больше разберемся в этой теме. И вначале прочитаем определение термина «страх». Что дает Википедия? Какое определение? Страх это эмоция или чувство, возникающее из-за ощущения воображаемой или реальной опасности, которая в свою очередь может представлять угрозу для жизни человека. Страх ⁇ это ожидание, что что-то может пойти не так, что-то может случиться, или какие-то надежды наши не оправдаются. И в нашей жизни страх порождает опасные разные ситуации да, или непредвиденные обстоятельства, которые происходят с нами. Важно понимать, что страх является частью жизни каждого человека. Ну, нет людей, которых бы эта тема не коснулась. И ключевой вопрос ⁇ как с ним справляться согласно Божьему Слову? Так какие есть вот причины для страха? Вот может быть из зала даже скажите несколько причин. Какие причины есть для страха? Тут собрались самые бесстрашные люди. Экзамены. Экзамены. Говорят те, кто учится в школе, другие посмеются. Какие там экзамены? Вот у меня страхи там, посерьезнее. Ну, еще, может быть, парочку каких-то. Непонимание, что будет дальше. Вызовы какие-то жизненные, да, с какими мы сталкиваемся. Например, какой вызов? Ну, кого-то с проживанием, может быть, мы часто молимся за жилье, кто-то хочет поменять место проживания, потому что оно сложное и так далее. Хорошо, ну, смотрите, на самом деле есть множество причин для страха. И мы сейчас некоторые озвучим, какие в Библии упоминаются причины. Первое – это грех. Бытие, 3 глава, 10 стих. Он, Адам, сказал, голос твой я услышал в раю и убоялся, потому что я наг и скрылся. Это первый раз в Библии, где прямо назван страх человека пред Богом. Ну, здесь описывается греховное состояние. Адам и Ева нарушили Божье повеление, возникая страх как следствие вины за грех и разрыва отношений. Страх разоблачения, страх суда, страх встречи со Святым Богом в состоянии греха. Второе, на что я хотел бы, чтобы мы обратили внимание, это э, недостаток веры. Страх от недостатка веры. Бытие 18 глава, 14-15 стих. Если что трудное для Господа, в назначенный срок буду я у тебя в следующем году, и у Сары будет сын. Сара же не призналась, а сказала, я не смеялась, ибо она испугалась. Но он сказал, нет, ты рассмеялась. Смех Сары – это такой внутренний скепсис. Сомнение в Божьем Слове скрытое такое неверие. Сомнение в Слове Бога это форма непослушания, ложь попытка избежать ответственности в данном случае. Сара боится упрека, осуждения, возможного наказания от Бога, страх как защитная реакция слабой веры, страх э, за то, что. Может быть, Бог накажет, но Бог не наказывает Сару. Сара ожидает не благодати, а строгости в этот момент. Она не доверяет, что Бог принимает человека даже в его слабости. Страх может быть от недостатка любви. 1 Иоанна, 4 глава. 18 стих. любви не страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершенен в любви». Что такое недостаток любви здесь, вот, в данном контексте? Это недостаток уверенности, что Бог уже тебя принял. На самом деле, очень много, многие христиане могут жить в таком состоянии годами, что их Бог не принял после покаяния. Суд уже решен во кресте, можно понимать. Отношения основаны на любви, а не на страхе наказания. Страх ⁇ это жизнь с оглядкой на возможное осуждение. И недостаток любви ⁇ это равно неполное принятие Божьей благодати. То есть мы до конца не принимаем Божью благодать, которую нам дает Он. Совершенная любовь – это уверенность, что суд уже пройден во Христе. Суд уже пройден во Христе. Следующее, четвертое – это страх, основанный на физической опасности. Бытие, 26 глава, 7 стих. Жители вместо того спросили о жене его, а он сказал – это сестра моя потому что боялся сказать, жена моя, чтобы не убили меня, думал он, жители места всего за Ревеку, потому что она прекрасно видом. Это почти точное такое повторение страхов Авраама, кто помнит. Показывает человеческую слабость даже у верующих людей. Исаак опасался, что местные мужчины могут его убить, чтобы без препятствий взять ревеку к себе. Убийство ради жены, мужа ради жены, в условиях слабых законов, это была вообще реальная опасность в те времена. И страх за свою физическую жизнь его привел к неправде. То есть тоже был, был у него страх. Следующий страх ⁇ это враги среди окружающих людей. Второзакония, 31 глава, 6 стих. «Будьте тверды и мужественны, не бойтесь и не страшитесь их, ибо Господь, Бог твой сам пойдет с тобою и не отступит от тебя и не оставит тебя». Смотрите, контекст этого стиха. Израиль стоит на пороге входа в Ханаан. Враги намного многочисленнее, лучше вооружены, живут в укрепленных городах. Страх возникает, когда враги кажутся больше и сильнее, чем Бог. Поэтому повеление «не бойтесь» основано не на смелости людей, а на факте, что Господь идет с тобой. Враги, они есть, они реальные. Опасность, она реальная. Но присутствие Бога важнее любой угрозы. Страх от врагов – это страх, который возникает, при взгляде на обстоятельства без учета Божьего присутствия. А мужество в Библии не отсутствие опасности, а доверие Богу посреди опасности. То есть даже когда врагов очень много. Следующий страх – это слова угрозы от недоброжелателей. 4 царь, 19 глава, 5-6 стих. «И пришли слуги царя Изекии, Исаи, и сказала Месая, так скажите господину вашему, так говорит Господь, не бойся слов, которые ты слышал, которыми, которыми поносили меня слуги царя Ассирийского. Ассирия – это мировая сверхдержава того времени. Угрозы звучат очень пугающе. Угрозы были адресованы царю Изекии народу Иерусалима и вообще в общем Богу Израиля. Страх рождается от слов угроз, но Бог говорит, не бойся, через пророка, да, не бойся, потому что слова врага не равны реальности Бога. Я не знаю, я читаю вот каждый, каждый страх и я пытаюсь проецировать на наши жизненные ситуации. На самом деле очень много параллелей. Нам люди могут угрожать, э, но Бог говорит, не бойся, обстоятельства какие-то могут быть и так далее, и так далее, и так далее. Вот старайтесь любой стих, любую историю, которую мы читаем, проецировать на наши жизненные обстоятельства. Седьмое, жизненные невзгоды. Матфея, 8 глава, 25-26 стих. Тогда ученики его, подойдя к Нему, к Иисусу, да, разбудили Его и сказали, Господи, спаси нас, погибаем! И говорит им, что вы так боязливы, маловерные? Потом встав, запретил ветрами морю и сделалась великая тишина. Смотрите, этот эпизод не только о шторме на море но и страхи перед разными нашими жизненными бурями. У каждого своя буря. Страх возникает, когда мы теряем из виду Божье присутствие. Ученики видят волны, но забывают, что Иисус рядом с ними. Так же и в жизни. Проблемы кажутся сильнее, когда мы сосредоточены только на них. И вера – это выбор доверять Богу даже тогда, когда буря еще не утихла. Вопрос Иисуса звучит к нам. Почему ты боишься, если я с тобой? Почему ты боишься, Артем, если я с тобой? Оксана не боится. Почему ты боишься, Леонид, если я с тобой? Восьмое. Неизвестность. Вот даже сестра Нина говорила по поводу неизвестности, да, она может пугать. Страхи могут быть. Марка 6 глава, 48-50 стих. И увидел их бедствующих плавание, потому что ветер им был противный. Около же четвертой стражи ночи подошел к ним, идя по морю, и хотел миновать их. Но увидев его, идущего по морю, подумали, что это призрак. Ученики, да, подумали, что это призрак. И вскричали, ибо все видели его и испугались. Смотрите, страх часто рождается из непонимания вообще происходящего. Когда ты не понимаешь, что происходит, у тебя может быть страх. Ученики видят нечто, выходящее за рамки привычного опыта их. То, что они не могут объяснить, кажется им угрозой. Неизвестное почти всегда пугает сильнее реальной опасности. То есть, когда ты что-то знаешь, понимаешь, оно не так тебе страшно, когда что-то неизвестно. Они подумали, что это призрак. Когда нет ясности, разум сам дорисовывает кучу сценариев. Следующее, девятое и последнее, духовная опасность. Второе, Коринфянам, 11 глава, 3 стих. Но боюсь, что как Ева была обманута хитрым змеем, так и ваши умы могут уклониться от искреннего и чистого посвящения Христу. Духовная опасность страшнее внешних угроз может быть, потому что она может увести от Христа, даже не вызвав тревоги. Плавненько так съезжаешь. Тревоги даже в сердце нет. Павел не боится гонений и страданий но он боится обмана. Духовная опасность редко приходит открыто. Она действует через искажение истины, очень тонко. вот друзья, хочу ободрить вас. Наш Небесный Отец сильнее любого страха. Аминь. Божье присутствие каждая наша жизненная ситуация не оставляет места страха. Исайя, 41 глава, 10 стих. «Не бойся, ибо я с тобою, не смущайся, ибо я Бог твой, я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницей правды моей». Другими словами, верной, справедливой, надежной Божьей силой поддержу тебя. Исаия 41 глава 13 стих, немножечко ниже. Ибо я Господь Бог твой, держу тебя за правую руку твою и говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе. Второе, Бог наша защита. Он могущественнее любой силы, восстающей против нас. Псалом 60, 2 по 5 стих. Услышь, Боже, вопль мой, Нем ли молитве моей? От конца земли взываю к тебе в унынии сердца моего. Возведи меня на скалу. То есть это такое безопасное место на скале. Кстати, я э, ездил через Францию. Вот едешь, едешь так по, по трассе, и потом бак, какая-то скала, и там замок. Это же не просто так строили эти замки. Раз, раз. Что-то со мной произошло с микрофоном. Раз. А, есть, есть, да. Аким выключил. Возвращаюсь в кадр. Люди, которые имели возможности, строили свои дома высоко на горах. Возведи меня на скалу, для меня недосягаемое, ибо ты прибежище мое, ты крепкая защита от врага. Да живу я вечно в жилище твоем, и покоюсь под кровом крыл твоих». Такой в конце очень теплый образ, как птица укрывает птенцов. Забота, близость, покой в присутствии Бога. Римлянам 8 глава 31-32 стих что же сказать на это? Если Бог за нас, кто против нас? Тот, который сына своего не пощадил, но предал его за всех нас. И мы сегодня будем вспоминать об этом. Как с ним не дарует нам и всего. Вот зная и слыша эти истины, какой должна быть наша реакция? Первое. Очень важно сосредоточить свое сердце и разум на Боге. Иногда нам очень сложно сосредоточить. Мы должны сконцентрироваться на том, что реально истина. Мы иногда сосредотачиваемся не на том, что реально истина вообще. Просто наше воображение, страхи, сценарии какие-то. Псалом 33, 5 стих. «Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и дальше читаю. И от всех опасностей моих избавил меня. От всех опасностей избавил. Псалом 32, 13-14 стих и немножечко дальше, 18-19. Господь взирает с небес, Он смотрит с небес и видит весь род человеческий. Он смотрит со своего престола на всех, кто живет на земле. Но глаза Господни обращены на тех, кто его боится, кто надеется на его милость, чтобы от смерти их спасти и прокормить во время голода. Филиппийцам 4 глава 8-9 стих. Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте, чему вы научились, что приняли и слышали и видели во мне, то исполняйте. И тут это снова обещание. И Бог мира будет с вами. Следующее, важно понимать, не прошлое, не будущее не должно быть основанием для нашего страха. Исайя, 43 глава, 18-19 стих. Забудьте о прежнем, о а минушем не размышляйте. Вот я делаю новое. Оно уже происходит. Неужели не понимаете? Я путь пролагаю в пустыне, и реки в земле безводной. Иеремии 29 глава 11 стих. Ибо только я знаю намерения, какие имею у вас, говорит Господь. Намерения во благо, а не на зло чтобы дать вам будущность и надежду. Третье, важно понимать, что Богу известна любая наша повседневная нужда. Любая. Кто-то за экзамены переживает, кто-то за другие какие-то вещи. Бог знает об этой нужде. И мы должны доверять Ему в том, что Он исполнит каждую из них, если это угодно Ему. Матфея, 6 глава, 31-34 стих. Очень знаменитые стихи, вы их знаете. И так не заботьтесь и не говорите, что нам есть и что пить, или во что одеться, потому что всего этого ищут язычники. Потому что Отец Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите же прежде Царства Божьего и правды Его, и это все приложится к вам. И так не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы. Филиппийцам 4 глава 19 стих. Бог мой да восполнит всякую нужду вашу по богатству своему в славе Христом Иисусом. Смотрите, мы знаем это. Мы этот стих читали много раз. Но жить так намного сложнее. Ну надо. Держаться Христа, искать в Нем силы и жить стараться так. Мы должны полностью доверять Богу, даже если не совсем понимаем, что происходит. В наши времена легко не понимать до конца, что происходит. Потому что, не знаю, многие или так себя ощущают, а иногда есть такое ощущение, что мы как в турбулентности такой определенной. Просто летим, вот что-то вокруг нас кто-то решает за нас. А, политики, а, правители. А вакуум пророк получил Божье откровение о наказании Иудеи. И сейчас мы прочитаем его реакцию. Это третья глава, 16-18 стих. «Я услышал и вострепетала внутренность моя. При о сем задрожали губы мои. Боль проникла в кости мои». То есть очень глубокая такая боль. «Колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен в день бедствия когда придет на народ мой грабитель его, хотя бы не рассыла смоковица и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и не не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне, и рогатого скота в стойлах. Смотрите, то есть урожая нет, все очень плохо, скота нет. Но и тогда я буду радоваться, Господи. И веселиться о Боге спасения моего. Друзья, важно понимать, что страх был и остается частью нашей жизни, человеческой жизни. Смотрите, он был у Адама, он был у Сары, про которую мы прочитали, у Исака, у учеников, у пророков, только что прочитали. Библия не скрывает страх. То есть, Библия так, как мы читаем, она не скрывает страх. Он описан в Библии. Но она, важно понимать, она показывает, кто больше любого страха. Мы видим, что причины страха могут быть разные. Грех, слабая вера, недостаток любви, реальные какие-то физические угрозы, слова врагов, может быть нереальные, просто угрозы слова, жизненные бури какие-то, вызовы. Неизвестность или даже духовная опасность. Разные причины могут быть страха. Но каждый раз Божий ответ остается неизменным. Не бойся, я с тобой. Вот я хочу, чтобы вы это зафиксировали. Не бойся, я с тобой. Независимо от природы страха. Бог не обещает нам жизнь без бурь. Нет нигде обещания, что не будет никаких бурь но он обещает свое присутствие посреди бури. Он не всегда убирает шторм, но он всегда рядом в лодке. Он не всегда объясняет, что происходит. Иногда мы не понимаем, что происходит, но он держит нас за руку. Наш страх не удивляет Бога и не отталкивает его. Он видит, что мы боимся, что мы люди, у нас есть страхи какие-то. А вот доверие, даже самое слабое, даже дрожащее, всегда находит отклик в его сердце. 26-й год может быть годом неопределенности, но он не является годом отсутствия Бога. Будущее может быть таким туманным, неясным. Но Божья верность остается ясной и неизменной на основе Библии. Поэтому, друзья, входя в этот год, я хочу призвать нас к трем простым таким решениям. Первое. Не жить под властью страха, а приходить с этими страхами к Богу. Открывать свое сердце. Не подавлять его, не стыдиться, не прятать, а честно говорить, Господи, мне страшно, но я доверяю тебе. Это мой выбор. Второе. Сознательно переносить фокус с разных обстоятельств. Вот они есть, мы можем просто быть в них постоянно, страдать в них. А сознательно переносить фокус с обстоятельств на Божье присутствие. Меньше смотреть на волны бушующие, а больше смотреть на Христа. Меньше слушать пугающие голоса, даже в церкви. Бывает так, что пугающие голоса звучат. А больше держаться Божьего Слова. И третье, войти в этот год с доверием Богу, а не с ожиданием худшего. Доверяю Богу и вхожу в этот Новый год. Ожидать не катастрофы, а ожидать Божьего действия. Не просто пережить 26 год, а пройти его вместе с Богом. Шаг за шагом, шаг за шагом по следам Христа. Пусть этот год станет не годом отсутствия страха, а годом, в котором страх больше не управляет нашими решениями. Не, не бойся, я с тобою я держу тебя, я проведу тебя. Если Бог за нас, то даже в самые темные времена мы можем пройти, потому что у нас есть надежда, есть мир и будущее с Господом нашим. Аминь.